Добрый день, уважаемые телезрители. Насколько нам стало известно, во Франции вышла книжка о Нурсултане Назарбаеве, и автором ее стал Виктор Храпунов, экс-аким Алматы и бывший министр по чрезвычайным ситуациям Казахской Республики. Виктор Вячеславович у нас на связи в студии. И сегодня мы попробуем узнать какие-то интересные новости, что можно прочитать в этой книге. К сожалению, я сам ее еще не читал, но думаю, что очень скоро она будет доступна, и в том числе не только на французском языке. Добрый день, Виктор Вячеславович. Добрый день, Алексей. Я хочу вас поздравить с выходом книжки. И скажите нам, пожалуйста, что это, так вкратце, как называется, о чем разговор? Спасибо, Алексей. Действительно, это плод моего труда. И я постарался сделать так, чтобы книга вышла к дню первого президента, к 1 декабря. И нам это удалось, выпустить книгу. Она, правда, сегодня на французском языке, вы правильно подметили, но сейчас заканчивается редактирование этой книги на русском языке. Я думаю, что она выйдет на английском языке, немецком. И есть у нас мысли отработать все вопросы по переводу данного издания книги на казахский язык. Почему я все-таки решил написать эту книгу и что меня подтолкнуло к этому, Алексей? Значит, первое, что самое для меня очень важное, то, что ни много ни мало, 37 лет я отдал русский по национальности, родившийся в Казахстану все свои лучшие годы. И многие годы, буквально несколько лет тому назад, даже десятилетия я был во власти, был политическим деятелем. И вместе с тем пришлось покинуть Казахстан, уехать за пределы Казахстана, выехать в Швейцарию, поскольку те процессы, которые происходили в Казахстане, они не соответствовали моему пониманию, как должен развиваться Казахстан, и всем тем процессам, которые происходят сегодня в этом огромном государстве по территории, но с малой численностью населения. И я думаю, что вопросы, связанные с написанием книги, это как своего рода атака на президента Назарбаева. Почему? Потому что я уверен, защититься в казахстанском суде я не смогу, потому что в Казахстане нет правосудия как такового. Президент Назарбаев объявляет преступником того или иного члена своей команды или руководителя, а в дальнейшем специальные службы делают свое, извиняюсь за выражение, грязное дело. И, как сам выразился Нурсултан Назарбаев, был бы человек, а статья всегда найдется. Но это не только Нурсултан Абишевич, как бы говорится, фраза автором является, равно как и многих других фраз, которые сейчас уже пытаются ему приписать. Виктор Вячеславович, если кратко, жанр этой книжки – это что? Алексей, я постарался сделать анализ тех политических и экономических преобразований в Казахстане, высветить те программы, которые являются на сегодня антинародными. Я считаю, что та политика и те реформы, которые провел Нурсултан Назарбаев, они являются антинародными и преступными, я бы даже сказал, по отношению к народу Казахстана. И высветив эти, я бы сказал, кризисные моменты в развитии Казахстана, я даю в конце книги, что же предстоит сделать будущим поколениям для того, чтобы Казахстан мог называться высокоразвитой демократической страной с высоко развитыми институтами гражданского общества, с элементами самоуправления регионов и так далее. То есть книга, я бы сказал, носит характер аналитической с перспективой на будущее. А вы как-то отражаете, то есть, жизнь страны на фоне своей трудовой деятельности, правильно я понимаю? Да, конечно. Там перекликается моя деятельность с теми реформами и жизнью государства, которую я, собственно, прожил в составе этого государства, и приходилось претворять те решения,
и постановления, которые принимались, и законы в этом государстве. Поэтому, понимая преступную, так сказать, направленность деятельности президента Назарбаева по отношению к народу с группой приближенных лиц и членами его семьи, я понял в определенный момент. Но для того, чтобы понять эту ситуацию, мне пришлось пережить много тревожных моментов. И последние, которые переполнили чашу терпения, конечно, это убийство двух бывших соратников президента Назарбаева, это Нуркадилова Заманбека, и бывшего идеолога Назарбаева Сарсенбаева. Конечно, вот это все перевернуло полностью мое мировоззрение, и я не хотел участвовать в тех процессах, которые происходили в Казахстане, и быть использованным для того, чтобы завтра меня тоже объявили преступником. Если бы я мог остаться в Казахстане, а я мог остаться в Казахстане, не уезжать оттуда, то бесспорно через какое-то время я был бы объявлен преступником, и определенная группа лиц из спецслужб занималась бы вопросами, которые были бы поставлены им, президентом Республики Казахстан Нурсултаном Назарбаевым. А если бы я остался и манипулировал дальше теми вопросами, которые притворялись в жизнь, то есть я бы способствовал дальнейшему продвижению вот этих политических и экономических реформ по отношению к народу Казахстана, то я сам бы стал преступником в отношении народа Казахстана, поскольку я бы реализовывал эти все преступные планы и программы, которые принимались по отношению к народу Казахстана. Вот все это и подтолкнуло меня, откровенно сказать, просто сесть и уехать. Я выбрал совершенно новый путь. Я сел на самолет, улетел. Я не хотел участвовать в этом процессе. Я не хотел способствовать продвижению дальнейшего в Казахстане реформ, которые притворяет жизнь Назарбаев. И не хотел в то же время обманывать народ. Я нашел другой путь. Сел и уехал. И хотел вообще забыть, что это такое, и не связывать больше свою судьбу с Казахстаном. Но сначала ведь Акарда не пыталась вас, да, преследовать, как только вы уехали? Это же уже позже началось. Алексей, конечно, я могу сказать однозначно, когда в 2007 году после написания заявления по собственному желанию меня пригласил Нурсултан Назарбаев и сказал: ты погорячился, забери заявление, я тебя завтра назначу на любую должность, скажи, куда ты хочешь поехать, и будешь работать там. Я настоял на своем, потому что было принято твердое решение выехать за пределы Казахстана. Поэтому я выехал по разрешению Нурсултана Назарбаева за пределы Казахстана. А когда он понял, что я не собираюсь возвращаться в Казахстан, и тем более падать на колени и выпрашивать, вымаливать от него пощады какой-то, исходя из того, что я понимал прекрасно, что та система никогда не отпустит из своих, так сказать, жестких уз того, кто вышел за пределы этой системы. Помните, как было? Я из повиновения вышел за флажки, жажда жизни сильней. У Высоцкого была такая песня. Да. Так вот, я тоже вышел из повиновения за эти флажки, расставленные Султаном Назарбаевым. Вот эти красные флажки, сюда ходи, сюда не ходи. Это позволительно, это непозволительно. Моим всем можно все, что угодно. Всем остальным уголовные статьи и уголовные разбирательства. Мне это было чуждо, и я не мог дальше находиться в этом государстве. И я выехал за пределы. И когда Назарбаев понял, что я не собираюсь возвращаться, а его практика, вы, наверное, обратили внимание, все, кто прекращал с ним действия, против них возбуждались уголовные дела. Затем он их ставил на колени, заставлял признать ту или иную вину. После этого он широким жестом делал либо минимальные сроки заключения, либо помилования. И после этого сломленный человек уже был не способен на что-либо дальше по отношению к тому же Назарбаеву и по отношению к Казахстану. И вот когда он почувствовал, что я не собираюсь возвращаться в Казахстан,
то, естественно, было дано поручение, и об этом я узнал через средства массовой информации в 2011 году, что возбуждаются такие уголовные дела. Для меня это было новостью, что моя вот такая мерзкая деятельность в течение многих десятков лет, которая, значит, давала мне право признаваться лучшим мэром города Республики Казахстан, лучшим губернатором и так далее, а в конечном итоге я оказался преступником. И, конечно же, те надуманные обвинения и сфабрикованные уголовные дела, которые, как грибы после дождя, вырастали у финполиции, не успевали строчить финполовцы эти уголовные дела придуманные, и вывели новую формулу совершенно. Преступная группировка семейного типа, куда включили всех и детей, и стариков, и родственников, и против всех начались уголовные преследования. Это же невыносимо это просто чувствовать, даже не говоря ни о чем другом. Поэтому я решил твердо, понимая, что суда как такового в Казахстане, скажем так, справедливого никогда не добьешься. И я предпринял, соответственно, соответствующую новую форму, как атака. И этим самым я в этой книге хочу восстановить свое доброе имя. Это, в конце концов, моя биография. Столько лет отдать этому государству. И кто-то имеет желание перечеркнуть мою биографию. И тем самым выходом этой книги я и подчеркиваю преступную деятельность, то есть заостряю внимание всех казахстанцев, и не только казахстанцев, по отношению к Назарбаеву, поскольку он ведет свою преступную деятельность по отношению к народу Казахстана. Вот посмотрите, я проанализировал положение дел в экономике Казахстана и пришел к очень интересному выводу. Мы понимали, что все в Казахстане это знают, что нефтегазовый сектор полностью находится в руках Нурсултана Назарбаева, членов его семьи. Только он имеет право работать с иностранными инвесторами и работает напрямую с ними. Но бог с ним. Нефтегазовый сектор – это та золотая жила, черное золото. Если бы так только было, и семья сидела на этой золотой жиле, остальное бы шло на улучшение положения дел народу Казахстана. Ну, посмотрите, электроэнергетика сегодня в руках президента, теплоэнергетика в руках президента, цветная металлургия в руках президента, черная металлургия в руках президента, сельское хозяйство в руках президента, связь в Республике Казахстан полностью в руках президента, все коммуникации в руках президента, транспорт в руках президента. То есть сегодня буквально вся экономика Казахстана сосредоточена в руках президента. Это ли не есть преступная деятельность Нурсултана Назарбаева по отношению к народу Казахстана? А вы даете ответ на вопрос, Виктор Вячеславович, зачем? Ну это же, во-первых, это вся прибыль идет клану Назарбаева. И сосредоточившись только в руках Назарбаева, государству идут только отчисления в бюджет, то, что положено по закону о налоговой системе Казахстана, заработная плата, ну и какие-то еще, может быть, небольшие социальные, так сказать, поддержки населения. А все остальное, прибыль от деятельности этих компаний, которая должна участвовать в развитии того или иного региона, где находится данное предприятие, она полностью уходит в карман тех людей, которые сегодня правят государством. Поэтому первое – это прибыль. Второе – это держит руку на пульсе полностью всех вопросов от рождения до смерти каждого гражданина Республики Казахстан, чтобы, не дай бог, нигде не зародилось какое-то демократическое движение, которое позволило каким-то образом ослабить личную беспредельную власть Нурсултана Назарбаева. Вот три цели, которые преследует сегодня Нурсултан Назарбаев. Сегодня все телефонные переговоры под колпаком, вся интернет-связь под колпаком, все личные
государственные, любые другие связи населения, в которые люди вступают в свои, так сказать, связи, они находятся под контролем Нурсултана Назарбаева, и он всегда принимает соответствующие меры. Я хотел сказать, что и о финансово-банковском секторе экономики. И разве Нурсултану Назарбаеву все равно, сколько людей посадили в тюрьму из-за этого, сколько людей погибли, сколько умерли? Даже если взять банковско-финансовый сектор экономики, о котором мы очень подробно с вами еще не говорили по этому вопросу, но хочу сказать, посмотрите, Тексака банк, который успешно начинал работать в период кризиса и привел банковскую систему из-за рубежа в Казахстан как эталон, сегодня вытеснен, банк захватил Тимур Кулебаев. Значит, Валют-Транзит-банк, который начинал с маленькой структуры, которая занималась обменом валюты и вырос в валютный Транзит-банк, и имеющий свой пенсионный фонд, руководитель из-за того, что не захотел отдать этот банк людям, которые предложили передать этот банк, попал в тюрьму. И в конечном итоге в этом году скончался в тюрьме якобы от сердечного приступа, поскольку он просто не захотел отдавать этот банк, как я сам себе понимаю, который он сам выписывал. Возьмите Альянс-банк, когда нападки на этот банк заставили руководителя банка убежать за пределы Казахстана, а затем он вернулся назад, поклонился, упал на колени, помилован, но банк у него забрали, он сегодня занимается неизвестно чем. Посмотрите, как страдает сегодня, как относится к Аблязову Нурсултан Назарбаев. Это политический враг Нурсултана Назарбаева, Аблязов. Человек, который уже, наверное, не один десяток лет говорит о том, что необходимо проводить демократические преобразования в Казахстане. Человек, который выступал одним из лидеров создания демократического выбора Казахстана, такое движение было политическое в Казахстане. Потом Нурсултан Назарбаев, двух руководителей этого движения, Аблязова и Жакиянова, посадил в тюрьму как уголовников, не как политических деятелей, а как уголовников. И принял все меры для того, чтобы тот же Аблязов написал бумагу Назарбаеву и подписал то, что он больше политическими вопросами заниматься не будет. Занялся экономикой, и здесь ему не дали продолжать эту работу, потребовали передать банк, переписать на Нурсултана Назарбаева. И когда он отказался, он стал персоной нон-грата и убежал из Казахстана. И сейчас, когда Назарбаев ведет борьбу с этим политиком, то включена не только вся государственная машина Казахстана, включены государственные машины Украины, России, Франции, Испании, Чехии, Польши и еще ряда государств, Великобритании. Он нанимает через свои структуры дорогостоящие сыскные агентства той же Великой Британии, того же Израиля и других государств для того, чтобы расправиться только со своим политическим оппонентом, политиком Мухтаром Аблязовым. Виктор Вячеславович, вот то, что вы сейчас говорите, как вы считаете, ведь книжка вышла на французском языке во Франции. Какой эффект она может произвести на состояние, на оценку Казахстана во французском общественном мнении? Ну, вообще, Алексей, я в частности рассчитывал, что вот мой, так сказать, доклад в этой книге позволит французскому читателю открыть глаза на деятельность Нурсултана Назарбаева, поскольку Нурсултан Назарбаев во Франции был очень хорошо принимаем предыдущим президентом Саркози, и Франсуа Орланд тоже успел несколько раз встретиться с президентом Назарбаевым. И хочется, чтобы вот именно та информация, которую я высказываю в этой книге, правдивая информация, открыла глаза не только населению Франции, но и политикам, которые сегодня почему-то расстилают красную дорожку перед президентом Казахстана Нурсултаном Назарбаевым. И особенно мне бы хотелось подметить вот перерождение
премьер-министра Великобритании господина Камерона, когда несколько лет тому назад он выступил очень жесткой критикой диктатора Назарбаева, когда нужно было выводить войска английские с Афганистана, было принято решение. И одно из направлений было сделано направление через Казахстан и в дальнейшем выход на берег и транспортировка войск в Англию. А Назарбаев потребовал официального визита премьер-министра Англии в Казахстан. И в газете Daily Telegraph Кэмерон дал жесткую отповедь Назарбаеву и сказал, что этот диктатор никогда не будет манипулировать премьер-министром Англии. Вместе с тем в этом году премьер-министр с официальным визитом приезжает в Казахстан. Мало того, дает интервью после подписания контрактов по разработке месторождений нефти, что его совершенно не интересует этого демократа, политика, руководителя правительства Англии, что его совершенно не интересует человеческий фактор и нарушение прав человека. Главное для него – это бизнес. Ну а что, Виктор Вячеславович, дает вам основания ожидать, что во Франции что-то будет по-другому, а не так же, как в Англии? То есть приедет Франсуа Озон, приедут французские представители, Аревы, там, купят там что-нибудь редкоземельные, какие-нибудь металлы, уран, и все, прощай, так сказать, права человека, до свидания, проблемы общества. Здравствуйте, Нурсултан Абишевич, уважаемый президент независимой республики. Алексей, примерно так и получилось, когда Николя Саркози прилетел в Казахстан с 24 министрами и буквально за один день подписал более 2 десятков соглашений, общую сумму на 6 миллиардов долларов контрактов, соглашений. И, конечно же, Нурсултан Назарбаев был персоной суперважной для Франции. И нынешний президент Франсуа Орланд, он является приверженцем той же самой политики со стороны Франции по отношению к Назарбаеву, какую проводил Саркози. И помните, когда Саркози боролся за то, чтобы свою промышленность подтянуть, он же предложил Назарбаеву купить 50 мощных военных вертолетов «Еврокоптер», которые во Франции имеются всего 19 на вооружении в вооруженных силах Франции. Но вместе с тем Нурсултан Назарбаев нашел возможность купить 20 вертолетов на общую сумму 500 миллионов долларов и этим самым оказать услугу тому же Саркози по отношению к влиянию Саркози на экономическую ситуацию во Франции в условиях надвигающегося в тот период, а потом разразившегося экономического кризиса. Поэтому я и рассчитываю, что если эта книга хотя бы как-то откроет глаза и заставит людей задуматься по отношению к диктатору Назарбаеву, это уже будет мое достижение по отношению к тому, чего я хотел добиться. И ведь, как правило, история о чем говорит? Что меньшинство выступает зачинщиками одного, второго, третьего или другого дела, и это меньшинство воспринимается не совсем адекватно в тот момент, когда это меньшинство выступает с теми предложениями. Но в конечном итоге это меньшинство становится правыми. Эта история доказала развитие человечества. Я думаю, что вот эта правдивая информация, которая говорит о том, как переродился на словах демократ Назарбаев, превратился в диктатора Назарбаева, который узаконил культ личности в Казахстане, я думаю, что многие люди задумаются, да и руководители задумаются, каким образом выстраивать дальнейшие отношения свои с диктатором Назарбаевым. То есть вы рассчитываете, что все-таки это чуть-чуть, но позволит изменить общественное мнение, да, и повлиять на позицию политической верхушки Франции? Да, я надеюсь на это, Алексей. И что еще характерно или немаловажно, я бы хотел подчеркнуть.
Вот посмотрите, сегодня Нурсултан Назарбаев очень умело использует буквально все рычаги по отношению к тем оппонентам, которые сегодня находятся за пределами Казахстана. С теми оппонентами, которые находятся в Казахстане, мы все прекрасно видим, как он очень уверенно, четко расправляется, и они все сидят в местах не столь отдаленных. И, как правило, они сидят совершенно по не политическим моментам, мотивам, а по уголовным делам. Производится уголовное преследование, да, показать всему миру, да что с ним говорить, он же уголовник. И вот в этой ситуации хочется особенно отметить, как он манипулирует и использует возможности международной организации Интерпол. В соответствии с Конституцией Интерпола никто не имеет права по линии Интерпола объявлять в розыск человека, который не скрывается от того или иного государства. Вот в частности, взять, если меня, мою, членов моей семьи, мы выехали за пределы Казахстана, все знают, где мы находимся. Мы проживаем в Швейцарии, в Женеве. Лично президент звонил мне на телефон, разговаривал со мной. Первая леди звонила моей супруге Леле, с ней говорила. И вдруг появляется информация, что моя кандидатура, а затем и Лейлы выставлена в Интерпол. Для чего это все делается? Для того, чтобы ограничить наше передвижение. Сегодня адвокаты наши написали в штаб-квартиру Интерпола, что в соответствии с такой-то конституцией Интерпола действия казахского Интерпола по отношению выставления в Интерпол меня и моей супруги и действенного нашего родственника, который тоже не дает покоя Нурсултану Назарбаеву, в Интерпол, они являются незаконными по отношению к требованию Конституции Интерпола. Сегодня эти документы рассматриваются в Интерполе, и я думаю, что они должны сказать свое веское слово. Но сам факт, для того, чтобы ограничить наше перемещение, связываться с международными организациями, даже выехать во Францию, в Страсбург и встретиться с депутатами Европейского парламента и объяснить, кто есть кто и что, на сегодня является довольно-таки тяжелым процессом. Необходимо обращаться в соответствующие структуры, получить их благонадежность и прикрытие. И под этим прикрытием можно только перемещаться лично мне по Европе на сегодняшний день. Но я уверен, что все встанет на свои места. Не всесильный президент Казахстана, у которого валовый внутренний продукт государства составляет чуть больше 200 миллиардов долларов. И я удивляюсь, почему государство с валовым внутренним продуктом более 2-3 и более триллионов долларов вдруг расстилает красную дорожку перед этим руководителем Казахстана, преступным руководителем Казахстана. Поэтому я надеюсь, что все встанет на свои места. И те издержки, которые сегодня испытываю я, испытывают другие лица, находящиеся за пределами Казахстана, они, конечно же, будут восполнены в будущем. Виктор Вячеславович, вот смотрите, вы сейчас сказали, что власти Казахстана, которые спокойно сначала относились к тому, что вы жили в Швейцарии, потом подали на вас информацию в Интерпол. Понятно, наверное, что это было связано с вашими выступлениями, с критикой. А теперь, смотрите, выходит книжка во Франции, и опыт, например, публикации мемуаров Рахатом Алиевым в свое время, книги, которая была запрещена в Казахстане, вот, вызвала просто какой-то приступ совершенно истерии в Аккорде и попыткам как бы преследовать Рахата Алиева уже вот совсем с полными рычагами. Какие только вообще возможны. Вы не опасаетесь, что вот публикация вашей книги приведет к эскалации определенной агрессии против вас сейчас в Казахстане? Алексей, я прекрасно понимаю и отдаю себе отчет, но я не могу больше сидеть молчать и
я должен защищаться, и я выбрал контратаку. Самая лучшая защита – это нападение. Да, эскалация возможна и неизбежна, я бы так сказал. Но правосудие Казахстана уже исчерпало практически все возможные правовые рычаги по отношению лично ко мне, к членам моей семьи. Прекрасно понимаю, что вопрос экстрадиции в Швейцарии решить меня, по крайней мере, и мою супругу в Казахстан, это невозможно. Казахстан принимает решение, и прокурор Республики Казахстан направляет в соответствии с службой Швейцарии запрос об оказании правовой помощи. Учитывая то, что между Швейцарией и Казахстаном были подписаны такие документы, Швейцария приняла данный запрос, но через какое-то время вернула данный запрос как несоответствующий законодательству Швейцарии. Но подсуетившись, власть Казахстана, благодаря тем лоббистам, которые находятся здесь, в Женеве, в Швейцарии, адвокатам, которые находятся и в Женеве, и в Цюрихе, данный запрос об оказании правовой помощи был подкорректирован под действие законодательства Швейцарии, и этот запрос Швейцария приняла у Казахстана по оказанию правовой помощи. Но есть международные нормы, которые требуют жесткого исполнения в этом вопросе, и Швейцария, естественно, принимает соответствующие меры. Но самое, что интересно, в Казахстане вдруг раструбили, что в Швейцарии возбуждено уголовное дело против бывшего акима Виктора Храпунова по части отмывания денег, которых у Храпунова никогда не было, и чего я мог отмывать в Швейцарии, поскольку у меня этих денег нет и не было никогда. И прекрасно понимаю, что в этой ситуации против меня никто не заводил уголовного дела, а сегодня мой статус человека, который дает показания правоохранительным органам Швейцарии по запросу Казахстана в Швейцарию. Да, меня приглашает прокурор Женевы по поручению прокурора Швейцарии, и я благодарен даже Казахстану за то, что я имею возможность рассказать подробно, как все происходило и происходит по сегодняшний день в Казахстане. И что самое интересное, швейцарцы прекрасно понимают, ведь первое или самое громкое дело по отношению к Назарбаеву было возбуждено именно в Швейцарии, Казахгейт, когда были вскрыты счета Назарбаева, на которые были перечислены деньги от в основном американских компаний за право проведения деятельности своей, ведения бизнеса в Казахстане, в нефтегазовом секторе экономики. Поэтому я еще раз хочу сказать, что я даже обрадовался тому, что я имею возможность сказать руководителям государственной правовой системы Швейцарии, что происходит сегодня в Казахстане. Эта работа продолжается. Конечно, есть определенные неудобства по отношению ко мне, членам моей семьи. Я думаю, что это временное явление, и после того, как закончатся все вопросы, которые сегодня задаются мне, как человеку, который преследуется в Казахстане властью, лично президентом Назарбаевым, то будут приняты соответствующие меры. Поэтому ваш вопрос, он совершенно справедлив и уместен. Эскалации будет, я нисколько не сомневаюсь. Я даже думаю, что Назарбаев может пойти на то, что и применять силы физического воздействия. Это прекрасно мы видели, как это происходит по отношению к неугодным Назарбаеву людям. Один вдруг почему-то сам себя стреляет до смешного 3 выстрелами. После первого выстрела у него должен был быть болевой шок. Он никогда бы не выстрелил даже 2-й раз себя. А после 2-го выстрела еще контрольный выстрел в голову, и в конце концов он самоубийца. А 3 молодых людей вывезли за пределы и расстреляли просто-напросто. А сколько еще мы не знаем, сколько в тюрьмах погибло, сколько сегодня применяется пыток по отношению к этим людям в тюрьмах Казахстана. Поэтому я твердо убежден, что на том этапе, когда я не захотел дальше прислуживать, вы помните,
знаменитый Грибоедов. Служить я рад, прислуживаться тошно. Я готов был служить народу Казахстана, в какой-то мере готов был служить президенту Казахстана, если его действия были бы направлены на улучшение положения дел в Казахстане, а не на укрепление своей единоличной власти. Но когда дети Назарбаева от первого брака пытались мной манипулировать и руководить, помимо отца, в дальнейшем уже и внуки пришли ко мне и пытались руководить: господин мэр, вы отдайте мне вот это, отдайте мне вот это, потому что я внук президента Назарбаева. Это о каких внуках мы сейчас говорим? Это о сыне Дариги Назарбаевой. Ага. И о сыне свата Дариги Назарбаевой Берика Имашева, которые захотели захватить энергетический сектор города Алма-Аты. Два 20-летних, извиняюсь за выражение, мальчика пришли и сказали: просто по 1 тенге на каждый киловатт набросим, и это будет для нас уже 7-8 миллиардов тенге. Просто так мы получаем, и все. Открыто говорят: отдай нам энергетический сектор города Алма-Аты. То есть они не хотели забрать, они хотели с каждого киловатта получить по 1 тенге, да, так сказать, под высокое обещание президента, так скажем. Они хотели что сделать, Алексей? Они хотели всю электроэнергию, вырабатываемую и распределяемую на территории города Алма-Аты, Алма-Атинской области, поскольку Алма-Аты-Энерго АПК обслуживала две области тогда: Талдык-Курганскую, Алма-Атинскую и город Алма-Аты. Хотели всю электроэнергию забрать, которую производили, и продавать, и получать за это с каждого киловатт-часа по 1 тенге сверху. Это трейдерская компания, так сказать. Они не хотели нести ответственность за производство энергии, а только получать прибыли. Естественно, я сказал, это невозможно сделать. Ну и, конечно, навлек на себя в дальнейшем уже гнев Дариги, которая понесла папе все эти процессы. То есть я твердо убежден, Алексей, сейчас, может быть, я впервые об этом скажу, что в этой ситуации президент предал меня как члена его президентской команды. Предал в пользу своих детей, своих внуков. Понятно, что эти люди для него дороже, но разве я мог бы себе допустить, чтобы мой сын или мой внук командовал моим заместителем или моим руководителем района города Алма-Аты? Да никогда в жизни. А у Нурсултана Назарбаева в порядке вещей. Члены его семьи руководят сегодня Нурсултаном Назарбаевым. Вот это опасно для всех казахстанцев. Поэтому, Алексей, я понимаю и ваш вопрос, и, может, какой-то элемент тревоги, прозвучавший в вашем вопросе, но я твердо убежден, что я поступил правильно. И эта книга поможет и казахстанцам. Ведь сегодня казахстанцы уже не знают, что вся экономика сосредоточена в руках Назарбаева. И настолько промыты мозги у казахстанцев, которые только и говорят, что благо нет войны, все нас устраивает. Но ведь в этой ситуации и даже тоже, извиняюсь за выражение, Страскан, я вот буквально вчера почитал о том, что он говорил, высказываясь на пресс-конференции в России, когда он говорил, что политики все равно будут говорить свое веское слово, и тогда лозунг Назарбаева, что в первую очередь экономика, потом политика, которая стала антинародной политикой Назарбаева по отношению к народу Казахстана, она просто потеряет смысл. Поэтому народ должен знать, что вот тот лозунг «вначале экономика, потом политика» позволил Назарбаеву, во-первых, сосредоточить, отвлечь внимание всех казахстанцев от тех процессов, которые происходили в Казахстане. Манипуляция с парламентом, вы помните, сколько раз в момент кризиса, возникновения и продолжения кризиса он вдруг распускал не правительство, которое не способно было принять меры по улучшению положения дел в условиях кризиса, а распускал парламент. Для чего? Отвлечь мнение и внимание людей, поскольку правительство — это все его ближайшие соратники,
и он не мог их просто разогнать. Поэтому я хочу, чтобы народ Казахстана знал, что вот эта политика Назарбаева позволила сосредоточить всю буквально экономику Казахстана в руках Назарбаева и членов его семьи. Алексей? Задавай. Виктор Вячеславович, у меня еще вот такой вопрос. Вы упомянули о том, что книга, возможно, будет переведена на русский и на казахский языки. Означает ли это, что вы хотите ее каким-то образом попытаться, по крайней мере, распространить в Казахстане для чтения? Я думаю, что все желающие, кто захотят прочитать книгу на русском, казахском языке, даст Бог, нам удастся перевести ее на казахский язык, они такую возможность получат. То есть вы разместите книжку на сайте где-то, да? Ну, в дальнейшем, я думаю, можно будет на сайте размещать по главам, можно будет. Угу. А какая реакция французского общества, может быть, что, то есть прессы или еще какой-то вы ожидаете в будущем? Ну, по крайней мере, сегодня уже появились первые отклики, Алексей. Париматч разместила, еще ряд изданий разместила свое отношение к моей книге. И там твердо говорит, что вот в этой книге правдиво вскрывает все эти процессы, происходящие в казахстанском обществе, в политике Казахстана, в диктаторском способе управления Казахстаном Нурсултаном Назарбаевым. То есть такая положительная тенденция по отношению к этой книге. Виктор Вячеславович, я хочу вам просто пожелать удачи, потому что вам, по сути дела, придется столкнуться с огромной, как мы понимаем, мощью целой сети пиар специально профессиональных компаний, которые работают на интересы Акарды. Как мы с этим уже многократно сталкивались, они работают в самых разных государствах, и они выполняют четко политические указы Казахстана, казахстанских властей. И я очень надеюсь, что все будет гладко, но все-таки мне кажется, что они могут предпринять какие-то усилия для того, чтобы, остановить, если не публикацию этой книжки, то, по крайней мере, максимально снизить ее разоблачительный, такой накал. Да, Алексей, я прекрасно понимаю. Мы знаем все эти лоббистские структуры, которые во всем мире сегодня находятся. И то горячее желание Нурсултана Назарбаева опереться на этих лоббистов, я все прекрасно понимаю. Но другого выхода я из этой ситуации не вижу. И избрал все-таки принцип атаки. Еще раз подчеркну, как нас учили на ринге. Лучшая защита – это нападение. И в этой ситуации в дальнейшем пусть говорит, что где-то, может быть, я в его понимании не прав, но я твердо убежден, что я написал сущую правду, которая, конечно же, может восприниматься очень тяжело самим Нурсултаном Назарбаевым, который сегодня вознесен до уровня божка в Казахстане, и вдруг выходит какое-то издание, книга, которая разоблачает его действия и скрывает его антинародную сущность. Спасибо вам большое за интересное интервью, Виктор Вячеславович. Еще раз пожелаю вам удачи. И я надеюсь, что в скором времени мы сможем обсудить какие-то интересные места из самой книжки, получим возможность с ней познакомиться и обсудить то, как развивалась реакция на ее публикацию внутри Франции. Спасибо, Алексей, вам. Всего доброго. И до новой встречи. До свидания.